С 1 декабря прекратил работу Запорожский завод феросплавов. О том, что сейчас происходит на предприятии, в нашем следующем сюжете. Пустые цеха и безлюдная территория. Сегодня на работу выходит не больше двух сотен сотрудников Запорожского завода феросплавов. Для большинства главное занятие – наблюдать за простаивающим оборудованием. Работает только за наблюдение за оборудованием, следят полностью за безопасностью и сохранностью предприятия цеха. Еще порядка двух тысяч работников завода сидят по домам. Пока получают две трети зарплаты. Значит, они сейчас находятся на простое дома. То есть завод платит им простой, как положено по закону, по ЗОТу. Но в целях для того, чтобы людей не, не морозить на предприятиях, в холодных помещениях, мы не можем их отопить, потому что у нас отопление зависит от производственного цикла. Мы не можем обеспечить им горячей водой, питанием, поэтому мы, в правлении было принято решение людей отправить домой. Сейчас на заводе работает одна печь в цехе номер один. Ее производительность порядка 2000 тонн в месяц. Объемы, говорят на предприятии, ничтожны по сравнению с недавними показателями. Основная причина практически полной остановки производства, говорит председатель правления паузы ЗФ Павел Кравченко, высокая цена на электроэнергию. Ее киловатт обходится почти в 95 копеек. Есть постановление правительства, согласно которому с 1 октября по 1 марта 2013 года для электрометаллургических предприятий киловатт энергии должен стоить на 20 копеек дешевле. Мы на сегодняшний момент берем на 78 миллионов гривен, берем непосредственно электроэнергии сейчас, правильно? Мы говорим, снизьте нам цену, и мы вас возьмем электроэнергии на 136. Вопрос о предоставлении экономически обоснованного тарифа, говорит Павел Кравченко, завис в кабинетах чиновников. Решать проблему предприятия намерено в суде. Сейчас расходы на содержание простаивающего ферросплавного завода исчисляются миллионами гривен в месяц в Украине не существует вот этой заградительной позиции, за которую нельзя переступать. Тогда, когда страдают люди, тогда, когда страдают непосредственно там мощности, когда страдает там местная власть, когда страдает... То есть выберите любое. Как долго предприятие сможет находить средства для обеспечения статуса простаивающего, глава Запорожского аферосплавного прогнозировать не берется. Решение проблемы теперь за киевскими чиновниками.